भगवते वासुदेवाया। ॐ नमो भगवते वासुदेवाया। ॐ नमो भगवते वासुदेवाया। ॐ नमो भगवते वासुदेवाया। ॐ नमो भगवते वासुदेवाया। From Srimad Bhagavatam, third canto, third chapter, text 16 and 17. Мы читаем Шримад Бхагаватам, третья глава, третья песня, третья глава, текст 16 и 17. And 18. А также 18. Evam sacintya bhagavan svarajye stapya dharmacham nandayam asa surita sadunam vatmatarshayan. Lord Sri Krishna, thus thinking to himself, established Maharaj Yudhisthira in the position of supreme control of the world in order to show the ideal of administration on the path of piety. Думая так про себя, Господь утвердил Махараджу Юдхиштхиру верховным правителем земли, чтобы явить миру образец идеального правления на стезе добродетели. Уттараям тритапурор вамжа сатвабиман юна савайтраун ястра самплушта пунар бхагавата триттаха. The embryo of Puru's descendant, begotten by the great hero Abhimanyu in the womb of Uttara, his wife, was burned by the weapon of the son of Drona, but later he was again protected by the Lord. Текст 17. Потомок Пуру, которого великий герой Абхиманью зачал в лоне своей души своей жены Уттары, был сожжен смертоносным оружием сына Дроны. Однако затем Господь снова защитил его. Текст 18. Аячаят тармасутам ашвамедайстрибирвибу сопикшмам анучай ракшан преме Кришна манувратаха. The Supreme Lord induced the son of Dharma, Yudhisthira, to perform three horse sacrifices, Ashvamedha, and Maharaj Yudhisthira, constantly following Krishna, the personality of Godhead, protected and enjoyed the earth, assisted by his younger brothers. Текст 18. Верховный Господь побудил сына Дхармы Юдхиштхиру совершить три жертвоприношения коня Ашвамедха. Так Махараджа Юдхиштхира, всегда и во всем послушный Кришне, Верховной Личности Бога, с помощью своих младших братьев защитил землю и наслаждался ее дарами. You all hear him? Everyone hears him? Все меня хорошо слышат? Over there also? И по всем направлениям. There also. И там тоже. There also. А вы? Okay. Purport by His Divine Grace Srila Prabhupada Ki Jai. Maharaj Yudhisthira was the ideal monarch, monarchical representative on the earth because he was a constant follower of the Supreme Lord Sri Krishna. Махараджа Юдхиштхира был идеальным монархом, представителем Бога на земле, потому что всегда и во всем был послушен Верховному Господу Шри Кришне. As stated in the Vedas, in the Upanishad, Isha Upanishad, the Lord is the proprietor of the entire manifested cosmic creation, which presents a chance for the conditioned souls to revive their eternal relationship with the Lord and thus go back to Godhead, back home. Как сказано в Ведах и Шупанишад, все проявленное мироздание, дающее обусловленным душам возможность восстановить свои вечные отношения с Господом и благодаря этому вернуться домой к Богу, принадлежит Господу. The whole system of the material world is arranged with that program and plan. Весь материальный мир устроен в соответствии с этим замыслом и планом. Anyone who violates the plan is punished by the law of nature, which is acting by the direction of the Supreme Lord. И те, кто препятствует осуществлению этого плана, наказывают законы природы, исполняющие волю Верховного Господа. Maharaj Yudhisthira was installed on the throne
of the earth as a representative of the Lord. Махараджа Юдхиштхира правил землей от имени Господа, как его представитель. The king is always expected to be the representative of the Lord. Царь должен быть представителем Господа на земле. Perfect monarchy necessitates the representation of the supreme will of the Lord, and Maharaj Yudhishthira was the ideal monarch on this supreme principle. Both the king and the subjects were happy in the discharge of worldly duties, and thus protection of the citizens and enjoyment of natural life with full cooperation of material nature followed in the reign of Maharaj Yudhishthira and his worthy descendants like Maharaj Parikshit. Исполняя свои обязанности, царь и его подданные были счастливы, поэтому в царствовании Махараджа Юдхиштхира и его достойных потомков Махараджа Парикшита и других люди чувствовали себя защищенными и жили счастливой, жили естественной счастливой жизнью в полной гармонии с материальной природой. Омакьяти мараньясья гананчана салакаям чакшурун млитам йена тасмаши гравена маха Sri Chaitanya Manobhistam Stapitam Ena Bhutale Svayam Rupa Kadamayam Dadati Svabhadantikam Vande Sri Krishna Chaitanya Nityananda Sahodatau Gaudadai Pushpavanto Chitta Shando Tamonadau Hey Krishna Karuna Sindhu Dina Banda Jagapate Gopisha Gopika Kanta Radha Kanta Namostate Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So Uddhava and Vidura, they met each other long time ago. Vidura и Uddhava встретились очень давно. It happened after Lord Krishna's disappearance. Это произошло после того, как Господь Кришна, он ушел из этого мира. Uddhava was very unhappy because he was present at the time when the Lord, before the Lord left. Uddhava был очень подавлен, поскольку он присутствовал при уходе Господа. And Vidura was on pilgrimage at that time. А Видура в это время совершал паломничество. So he didn't know exactly what happened. Он не знал в точности, что произошло. Only when they met by good fortune, they met on the bank of the Yamuna. Только по благой удаче они встретились на берегу Ямуны. And then Vidura recognized Uddhava as the great associate of Lord Krishna. И Видура он увидел Уддаву и понял, что это великий спутник Господа. Who had tears in his eyes and seemed to be like in samadhi, absorbed in himself. Слезы текли у него из глаз и было видно, что он погружен в себя. So Vidura patiently waited until that great personality came to outer consciousness. И Видура терпеливо ждал, когда эта великая личность, она проявит свое внешнее сознание. And then he asked, then Vidura asked him the questions about the well-being of Krishna and his family. И тогда, and also the Pandavas, и тогда Vidura, headed by Yudhishthira Maharaj. И тогда Vidura он задал свои вопросы относительно благополучия Кришны и Пандавов, возглавляемых Юдхиштхирой Махараджем. Vidura was a well-wisher of the Pandavas. И Vidura был доброжелателем Пандавов. He actually, because there were so many intrigues against them. И поскольку против Пандавов было много интриг. But Vidura always protected them and took their side. Vidura всегда их защищал и принимал их сторону. Because the it's not that Vidura was, partial. Vidura не был пристрастен. He was not partial. Он не был пристрастен. Because he was he was very dedicated to Dharma. Поскольку он был очень привержен дхарме. He was very dedicated to the truth and to wish good for the people. Он был привержен истине, а также желал всем людям блага. And work for the well-being of the people.
а также он всю свою деятельность посвящал благосостоянию людей. Савидура was a natural well-wisher. Эвидура был настоящим доброжелателем всех. Actually, we need such well-wishers. На самом деле, нам нужны такие люди, которые желают блага всем. Because in the material world, there are so many bad wishers. Поскольку в этом материальном мире очень много завистников. Or negative thinkers. Или таких негативно настроенных людей. Nobody is actually, or rarely somebody is a real well-wisher. Мало кто является действительно доброжелательным кого-либо. Well-wisher not for personal motivation. И доброжелатель, он не мотивирован личными какими-то интересами. Well-wishing, you know, for the well-being of the living entity who lives in the body. И такие доброжелатели, хорошие, настоящие доброжелатели, они желают блага всем живым существам. And well-wishing that everyone follows the path of truthfulness. И все, они желают, чтобы все шли по пути истины. Because the path of adharma leads to hellish life. Поскольку путь адхармы, безбожия, ведет к в ад. This age of Kali is full of adharma. И век Кали, он полон безбожия, адхармы. Because nobody follows the main principle of truthfulness. Поскольку никто не следует этому основному принципу правдивости. Simplicity. Простоты. Well-wishing. Доброжелательности. Be religious-minded. А также, pious. И также благочестие. And be merciful. А также милосердие. So all these principles are violated in the age of Kali, in this modern age. И в современный век, век Кали, все эти принципы, они нарушаются на каждом шагу. Beginning with killing the cow. И все это начинается с убийства животных. By exploiting women and children. Эксплуатации дурном отношении к женщинам и детям. So and actually exploiting the human form of life. А также эксплуатируют эту человеческую форму жизни. Just for sense gratification. Лишь для чувственного удовлетворения. If we are working only for short-minded or short-term sense gratification, then we become very sinful. Если человек, он действует с целью быстрого получения наслаждения, то он будет неизбежно совершать дурные поступки. The Vedic path or the path of the Vedas shows us how to act in such a way that it brings fortune on the long term. И ведический путь, путь, описанный в Ведах, он дает нам знание, как действовать таким образом, чтобы получить долгосрочные благо в долгосрочной перспективе. It's called Shreyas. Это называется Shreyas. Like we go to school. Если вы идете в школу, who like to go to school? Поднимите руки, кому нравится ходить в школу. Children don't like to go to school. Вначале детям не нравится ходить в школу. But they have to go. Но им приходится. It's a tapasya for them. Для них это тапасия, аскеза. It's a discipline. They have to surrender. Это дисциплина, нужно предаться этому. They would prefer just to stay at home, play with their friends and their neighbors. Они бы предпочли сидеть дома, играть с друзьями, с соседями. And become spoiled by the mother. И чтобы мама их баловала. Demanding this and demanding that. И это требует от них, от родителей вот этого или того другого. So this is prayas. Это называется prayas. So, but the mother always says, although she would like to do it, she thinks it's not good for the boy. Better you get some education. Но мама думает, что это для тебя, для ребенка будет не очень хорошо. Пусть лучше идет, получает образование. Go to school. Отправляйся в школу. Therefore, in every country, there's institutionalized schools. И в каждой стране есть школы. In Vedic time there were also schools, Gurukula. И в ведические времена тоже были школы, и они назывались Гурукулами. Where the children were sent to the guru to learn how to behave properly. И детей отправляли в такую Гурукулу школу, чтобы их научили, как вести себя правильным образом. They not only learned how to calculate.
Их учили не только тому, как читать, about geography, географии, and physics and all these things. Физики и прочим подобным дисциплинам. How to behave properly. Их учили тому, как себя правильно вести. How to understand our human form of life. Как понять свою человеческую форму жизни. So that we can use the best out of it. Чтобы они смогли получить лучшее из того, что могут. For the benefit of others. Чтобы принести благо другим. This is called prayer. Ultimately, the goal of life is to work for prayers, shreyas. И это называется шреяс. То есть работать ради конечной цели жизни называется шреяс. Lord Krishna, he says in the Srimad Bhagavatam. И Господь Кришна говорит в Шримад Бхагаватам. Итвачанмасапалям техинам ихатехишу пранар арта диаваца шрея ачаранам сада. So again, this word appears Shreya Achara. Вот в этом стихе эти слова Shreya Achara. So Krishna says, "Etva chanvasapalyam dehinam iha dehishu." So this human form of life is rarely attained. Он говорит, Кришна говорит в этом стихе, что эта человеческая форма жизни, она трудно, ее трудно обрести, получить. The soul who is dehi lives in the deha in the body. И душа дехи живет в теле деха. And therefore the purpose of the human form of life is to understand the self, the real self, the dehi, the dweller who lives in the house of the deha or the body. Поэтому цель человеческой жизни – это осознать свою душу дехи, которая обитает в теле деха. So it's the soul, the atma is the dehi, is the dweller of the house of the body. И душа, атма, она дехи, она обитает в доме тела деха. First aphorism of Vedanta Sutra is Atata Brahma Jigyasa, to ask questions about who I am. И первый афоризм Брахма Сутры гласит «Атхату Брахма Джигьяса», что необходимо вопрошать об абсолютной истине. Ask about question about Brahman. Задавать вопросы о Брахмане. Brahman means about the source of life, the eternal, the absolute truth. Брахман – это источник жизни, вечная абсолютная истина. Other name of Brahman is absolute truth. И имя Брахмана – это абсолютная истина. Татва васту. Татва васту. Everything has a vastu and a source, a support. Все обладает васту, сутью, so поддержкой. The support or source of the entire creation is the Татва васту, is Brahman, is Parabrahman, Lord Krishna. И суть, источник и то, что поддерживает все, это является Татва васту, Брахман. Param Brahma, Param Dhamma, Pavitram, Pavitram, Paramama. So Arjuna, he told to Krishna, "You are the supreme Brahman, and how I realize it?" И Кришна говорит, и Арджуна говорит Кришне, "Ты верховный Брахман, и сейчас я это понял." He heard the Bhagavad Gita from Lord Krishna. Он выслушал Бхагавад-гиту от Господа Кришны. And then concluded after he received that knowledge from the Supreme Lord, who appeared as his friend. И он пришел к выводу относительно верховной личности Бога, который пришел как его друг. That it's actually you who are the Supreme Brahman. Что на самом деле ты верховный Брахман. You are the absolute truth. Ты абсолютная истина. You are the supreme pure Pavitram. Ты высший чистый Парама, Парама Утамам. You are the supreme of the supreme. Парама Утамам. Ты высший из высших. So it is Krishna who is the supreme Brahman and the cause of Brahman. Brahmana hi pratishtaha. И Кришна, он источник, он сам Брахман, источник Брахманам. Брахманохи пратиштахам. So the purpose of life is meant to understand Brahma Jigyasa, to ask question about Brahman. И цель жизни Брахма Джигьяса задавать вопросы об абсолютной истине, о Брахмане. Then we know I'm eternal. Тогда мы поймем, что мы вечны. The body is dying.
That body is dying all the time, constantly. Мы не умираем, умирает тело. Это происходит постоянно. We actually live in a dead body. На самом деле мы живем в мертвом теле. What makes the body alive is the presence of the Atma, the soul. Единственное, что делает тело живым, это Атма, душа. Like a car is useless in itself. The car only can drive when the soul, the person, drives the car. Машина сама по себе бесполезна. Только поскольку именно водитель, душа движет машиной. So Lord Krishna says, "Dehinam iha dehishu." We should use our deha, our body. И Кришна говорит, что мы должны использовать свое деха, наше тело. To help other, the dehi, the conditioned souls who are ignorant about their real position and nature of life, that they are brahman. Да, помогает другим дехи, дживам узнать о том, что они вечные духовные, что они вечные души, что они брахман. Because brahman is not only the Lord, also every living entity is brahman. Браманом является не только Господь, но и каждое живое существо является браманом. Because every living entity has the same nature as the Lord. Поскольку живое существо обладает той же природой, что и Господь. The difference is only He is the supreme, He is the origin, He is unlimited, and we are tiny, we are His part and parcels. И разница только в том, что Господь Он безграничен, Он является изначальным источником, а душа является бесконечно малой. Like the drop of sea. Of sea water is salty. Подобно тому, что капля морской воды, она соленая. It has the same chemical combination as the whole sea. И у нее тот же химический состав, что и у всего моря. So we can also say it's not wrong to say the drop is also the sea. Вот поэтому не будет ошибкой сказать, что капля это тоже море. But to consider this is the whole sea, this is wrong. Но если иметь в виду все море, то это будет неправильно. It's a part of the sea and not different from the sea. Она является частью моря, не отличной от моря. But the sea is much, much greater. It's unlimited in comparison to the drop. Но море, оно гораздо-гораздо больше, бесконечно больше по сравнению с каплей воды. So all the conditioned souls in this material world, all the living beings, they're in forgetfulness of their real nature. И все обусловленные души в этом материальном мире забыли о своей истинной природе. Because of their forgetfulness, they have to suffer. Из-за этого забвения им приходится страдать. They suffer by the three gunas, by the modes of material nature. И страдать их заставляют три гуны материальной природы, три качества. Ignorance, passion, and goodness. Невежество, страсть и благость. And the combination of that. И их комбинация. Therefore, sometimes if we are in the goodness, we feel happy. И иногда, когда мы находимся под влиянием гуны благости, мы чувствуем себя счастливыми. We feel peaceful. Чувствуем себя умиротворенными. We are in ignorance. We are only sleep. We are suffering. We are lamenting. We are negative. Под влиянием гуны невежества мы просто спим, мы страдаем, скорбим и так далее. If we are in passion, we are very fiery for achieving some results, to enjoy something. Если мы на нас влияет гуна страсти, то мы жаждем материальных результатов, наслаждаться чем-то. So this whole material world is like a game of these three gunas. И этот материальный мир, он подобен игре этих трех гун. The living entity is, how we say, is engaged in these three gunas. И живое существо, оно занято этими тремя гунами. And becomes sometimes the sufferer, sometimes the enjoyer. Иногда оно страдает, иногда наслаждается. Sometimes peaceful, sometimes aggressive. Иногда умиротворено, иногда озлоблено. So this is the condition of the material nature. Вот такие условия материальной природы. But the material nature is the school. Но материальная природа — это школа. This material nature is a playground for the living entities to give them an opportunity to become purified. Это материальная природа — это игровая площадка, на которой живое существо может осознать себя. To come to the proper understanding who I am. Прийти к правильному пониманию, кем я являюсь. And act accordingly. И действовать соответственно. And for that we need good leadership.
Для этого необходимо хорошее руководство. Therefore, leadership starts with the king in the Vedic time. The head is Rajarshi. И руководство это начинается с в ведические времена началось с царя Раджарши. Раджарши, Раджарши means saintly king. Раджарши означает святой царь. He was not just a sense enjoyer. Это не просто какой-нибудь наслаждение. Was exploiting the citizens and just enjoying and plundering the citizens. Который просто наслаждается за счет своих подчиненных. He's very knowledgeable, very dharmic on the, in the mode of goodness. Нет, такой царь, он исполнен знания, он находится под влиянием гуны благости. Of course, he also needs some passion because he's a king. Безусловно, он также находится под влиянием гуны страсти, потому что он царь. But he is dominated by goodness. But goodness means knowledge. Но тем не менее доминирует в его характере гуна благости. Благость значит знание. Knowledge of the scriptures. Знание шастр, священных писаний. Knowledge of Veda. Знание вед. And he is not an aggressor. И он не не захватчик. He's not attacking anyone purposelessly. Он ни на кого не нападает без причины. Without a purpose. It's always a purpose. Всегда есть определенная причина. Mostly it is because of the protection of the citizens. Он проявляет свою силу только для того, чтобы защитить своих подчиненных. He has to protect. Он должен это делать. And help the citizens. И помогать своим гражданам. So the purpose of the king is actually to be a servant of for the well-being of the citizens. И цель царя быть защитником и заботиться о благе своих подданных. As such, he is a representative of the Supreme Lord. И вот таков представитель Верховной Личности Бога. Supreme personality of Godhead is the Supreme King. И поскольку Верховная Личность Бога — это Верховный Царь. But he is not interfering in this material world. Но он не вмешивается в дела этого материального мира. He has empowered living entities. У него есть уполномоченные живые существа. Who by good karma can take up a certain position to become well-wishers and protector for other living entities. Которые благодаря своей хорошей карме могут быть защитниками и доброжелателями других живых существ. This way the Lord is empowering so many different personalities, the brahmanas, the teachers, the kings, the mother, the fathers. Таким образом, Господь уполномочивает разных живых существ, которые могут стать лидерами, таких как брахманы, цари, отец, мать, которые будут защищать. Father, the demigods, полубоги, the guru. Гуру. So they're all representing God's powers. Таким образом, все эти личности, они являются представителями разных сил Господа. Not that they're God themselves, but they represent some of His powers. Они не являются самим Богом, но тем не менее они являются представителями разных сил, разных возможностей Господа. And of course, His powers is never misused for their own purpose. И, безусловно, это могущество никогда не используется в дурных целях. As Lord Krishna says, Shreya Acharanam, it's always done for the purpose of helping others. И, как Кришна говорит, что все эти качества люди используют для того, чтобы помогать другим. For the ultimate well-being. Для конечного блага живых существ. It's called Shreya Achara. Называется Shreya Achara. To work for the well-being, the ultimate well-being of others. Деятельность, направленная на конечное, на конечную благую цель живых существ. Nowadays people only work for money. В современном обществе люди работают только ради денег. Economic development. Развитие экономики. So that they can spend it for sense gratification. For food, for clothes, for electronics, for cars.
чтобы можно было лучше наслаждаться, чтобы больше получать электроники от пищи и машин. So we have to work very hard for that. И для того, чтобы обрести это, нужно тяжело трудиться. And the people are so much engaged in hard work, so that they have no more energy to think about something else. И людям приходится так тяжело трудиться ради всего этого, что у них не остается энергии для того, чтобы думать о возвышенных вещах. In the evening or in the morning, respectively, how they work. They feel only tired and want to take rest. И утром или вечером, в зависимости от режима их работы, единственное, что они чувствуют, это усталость и желание отдохнуть. And click off the apparatus up here. Because we're all in overdrive, too much passion all day, 8-10 hours, 12 hours, 14 hours. Отключить свои мозги, поскольку они так тяжело трудились в течение 8, 12, 14 часов. So we have no one has not any more an opportunity or a capacity to study something like Vedic scriptures, Bhagavad Gita or Bhagavatam. У них поэтому нет никакой возможности, ни способности уже изучать священные писания, такие как Бхагаватам. Because the mind is so much occupied of the work of the day. Поскольку их ум полностью занят той работой, которой они занимаются целый день. The physical tiredness. И они чувствуют физическую усталость. So people in Kali-Yuga very unfortunate. Поэтому говорится, что люди Кали-Юги, они очень неудачливы. Манда за манда матайо, манда бхагья, хио бхадритра. That's prophesied in the Bhagavatam. Это вот пророчество, записанное в Ведах. In Kali-Yuga people have short life. У людей Кали-Юги будет короткая жизнь. They're misguided. Они будут сбиты с толку, unfortunate, неудачливы, or unhappy, несчастны, and so many other things. И прочие подобные вещи. So that's not a good situation. Так что это не очень удачная ситуация. Actually, the human body is like a boat. Но человеческое тело сравнивается с лодкой. But for a boat, we need a captain to cross the ocean. Но для корабля необходим капитан, чтобы пересечь океан. So the captain is the guru, spiritual master. И таким капитаном является гуру, духовный учитель. And then even if you have a good boat and a good captain. Но даже если у вас есть хороший корабль и хороший капитан. You also need a favorable wind. Нужен попутный ветер. And that is Lord Krishna's. Instructions. И вот таким ветром является наставление Кришны. Lord Krishna's instructions are like the favorable wind. И наставление Господа Кришны это такой попутный ветер. This is the instruction he gives in the scriptures, revealed scriptures. И вот свои наставления Кришна дает в священных писаниях явленных. So if we have these three things, human body like a boat, the guru captain, and the favorable wind of the Vedic knowledge. Если у вас это есть, человеческое тело – это корабль, гуру – это капитан, и наставление Кришны – это попутный ветер, тогда вы сможете легко пересечь этот океан рождения и смерти. If we are not using it, this opportunity, но если вы не воспользуетесь этой возможностью, then actually we are committing suicide. Это подобно самоубийству. Spiritual suicide. Духовное самоубийство. Because we are holding up the soul in the natural progress to make advancements towards liberation. Поскольку мы не позволяем своей душе совершить естественный прогресс на пути к освобождению. The purpose of the material life is to come out of it. И цель материальной жизни – это выйти из этого мира. But now people are forced in such a way that they become more and more entangled in it. Но людей в эту эпоху их таким образом занимают, что они больше и больше запутываются. Bhagavad Gita describes the three different kinds of karma. И в Бхагавад-гите описывается три вида кармы. Карма, викарма and акарма. Карма, викарма и акарма. These are the three kinds of karma. Вот три вида кармы. Everyone has to act. Каждый вынужден действовать. Non-action is actually sinful. И Non-action is actually sinful. И бездействие на самом деле греховно.
And everyone has to act. Каждый вынужден действовать. Even if we don't want to act, we're forced by our senses and by the material nature to act according to our nature. Даже если вы не хотите действовать, все равно вы будете вынуждены это делать под влиянием материальной природы своих чувств. If we are in the mode of goodness or in piety. Если вы находитесь под влиянием гуны благости, вы будете чтивы, следуете дхарме. Dharma means piety. Дхарма означает благочестие. Then this is called karma. Тогда это называется карма, такая деятельность. That means ordinary work. То есть обычная работа. Then if we are acting in sinful way. Then it's called vikarma. Если же человек действует греховным образом, то это называется викарма. If you just live pious life, this is called karma. Если человек живет благочестивой жизнью, то это называется карма. But it's not only useful to become a karmi, to follow karma, our occupation, our nature. Если человек он просто действует в соответствии с дхармой, со своими природой, с тем, что он должен делать. Because he still keeps us in this material world. Он получает только карму, это и держит его в этом материальном мире. So if you are now acting in karma or vikarma, you are like a first-class prisoner or third-class prisoner. И в зависимости от того, совершает человек карму или викарму, он будет все равно заключенным либо в хороших условиях заключенным, либо в плохих. But we are in prison. Но все равно в тюрьме. Either first class or third class. Неважно, в хороших условиях в тюрьме или в плохих first условиях. First class may be nice with the TV and nice food. Хорошие условия в тюрьме, у вас там телевизор есть, какая-то пища хорошая. Heating system. Heating system. Отопление like работает. So, okay. And the third class, maybe you know, you have to eat what you like, whatever they give you. А третий класс, это если вам ешь, что дают. No TV. Не телевизора. Only dark room in the cellar somewhere. Это темная камера. Together with many others. В которой много народа. So it's hellish life. Адская жизнь. So, and then there's akarma. И затем идет акарма. That means action, which doesn't give reaction. Это деятельность, которая не приносит последствий. Акарма actually doesn't mean no action. Акарма не означает, что человек ничего не делает, бездействие. Because no action is not possible. Поскольку бездействие невозможно. How long you can sit without action? Как долго мы можем сидеть и ничего не делать? At least you have to breathe. Вам нужно будет вздохнуть. You have to move your legs sometimes. Захочется как-то пошевелиться, получше устроиться. You have to scratch something. Почесать себе затылок. You have to think something. Задуматься о чем-то. So it's karma. Это карма. So that means it's also action. То есть это тоже действие. Even if you sit, try to sit. Даже for 5 minutes, how long you can do it? Даже если вы просто захотите сесть и ничего не делать, как долго вы сможете это сделать? Without thinking, moving and breathing. Не дыша, не двигаясь, не думая. So we are always in action with something. То есть мы все время совершаем какую-то деятельность. So, therefore, akarma means action without reaction. Таким образом, акарма означает действия, которые не влекут за собой последствия. That's what Bhagavad Gita is teaching us. И этому учат нас Бхагавад Гита. Therefore, it's called the ABC. Поэтому она называется начальным знанием. ABC is also important. It's not just full literature. На самом деле букварь он тоже необходим, он не предназначен для дураков. How you can understand higher literature if you don't learn ABC? Как вы можете прочитать какую-то возвышенную литературу, если вы не поняли самых простых вещей? And even if you know higher literature, you still have to know the ABC. Даже если вы знаете какие-то возвышенные произведения, все равно вы должны знать какие-то простые вещи. You cannot forget it. Вы не можете это забыть. Otherwise, if you forget ABC, you also cannot understand the higher literature. Если вы не сможете просто понять базовые простые вещи, то вы не сможете также понять какие-то сложные. Therefore, it doesn't matter what you read. If you read Bhagavad Gita, what we say ABC. Поэтому не важно, что вы читаете. Вы можете читать Бхагавад-гиту, самое простое знание. Or read Shrimad Bhagavatam, and I would say like who is like
like secondary level. А или вы читаете Бхагаватам, это уже secondary school or like that. Это уже средняя школа. And the, or Chaitanya Charitamrita, postgraduate in или же читание Чаритамриту, это уже университет. И университет, и кандидатский уровень. Means, this, all of these literatures are important. Все эти книги, они очень важны. Because all interrelated with each other. Поскольку они взаимосвязаны друг с другом. It's not that one exists without the other. Это не то, что одна может существовать без других. And the basic of all the literature is Vedas. И основа всех книг являются Веды. And the Mahabharata. И Махабхарата. And the heart of the Mahabharata is the Bhagavad Gita. И сердце Махабхараты – это Бхагавад Гита. And in the Puranas, all these Vedic teachings and what is taught in the Mahabharata is further explained. И также нам нужны Пураны, которые объясняют то, что рассказывается в Махабхарате. Like if you go to a course. Как, например, вы идете на какие-то курсы? If you go to a preliminary course, you teach, they teach you a little of the science. И когда вы идете на начальный курс, вам там по чуть-чуть рассказывают всю науку. And if you go to the second grade, когда вы идете на следующую ступень, they take the same items of the science, but elaborated. Они объясняют там те же вещи, но гораздо глубже. And then in the third level, you know, the same science and the same topics is again discussed in a more elaborated way. Realized and scientific way. И на следующей ступени вам объясняют те же самые вещи, но гораздо глубже, гораздо более разработанно. So in this way, более научно. Veda means knowledge. Веда означает знание. Some they claim Veda only means the four Vedas and the Upanishads. Некоторые говорят, что вот мы признаем только четыре Веды и пару Упанишад. Shruti and Smriti, they're not Veda. А вот Смрити это не Веды. Smriti and Purana, they're not Veda. Only Shruti is Veda. Смрити и Пурана это все ерунда. Вот настоящие Веды это только Шрути. But the Vedas say themselves, Shruti, Smriti, Purana, Pancharatrika, Vidim, Vina. Но сами Веды говорят, что Шрути, Смрити, Панчаратра. In any society where these four scriptures are not accepted parallel, it creates a disturbance. И там говорится, что если человек пренебрегает всеми этими разделами знаний, то он только создает проблемы в обществе, беспокойство в обществе. We should not think if I'm now on the Chaitanya Charitamrita level, I don't have to read Bhagavad Gita anymore. Поэтому не следует думать, вот я читаю Чайтанья Чаритамриту, поэтому мне нет нужды читать уже Бхагавад Гиту. No, we also have to read Bhagavad Gita. Нет, Бхагавад Гиту тоже необходимо читать. Because even in the Chaitanya Charitamrita, so many Bhagavad Gita verses. Поскольку даже в Чайтанья Чаритамрите цитируется множество стихов из Бхагавад Гиты. And Bhagavatam is not maybe Bhagavad Gita verses, but elaborate description of the Bhagavad Gita. А в Шримад Бхагаватам хоть и нет прямых цитат из Бхагавад Гиты, но тем не менее там есть множество объяснений и разных стихов из Бхагавад Гиты. Because Bhagavad Gita teaches with five topics. We heard yesterday. И в Бхагавад Гите описываются пять основных тем. Мы вчера об этом говорили. The Supreme Lord. Это Верховный Господь. So Bhagavatam describes more further about the science, theological science of the Supreme Lord. И в Бхагаватам более подробно объясняется вот эта теологическая наука относительно Верховной Личности Бога. About his form, about his pastimes, about his different avatars. Описываются его формы, его игры, его аватары. About his names, его имена, about his devotees, about the relationship with him, отношения преданных с Господом. Then living entities, the jivatma. Вторая тема это живое существо дживатма. They're also described everywhere in the Bhagavatam. И в Бхагаватам повсюду она описывается. And that there are two kinds of souls, the conditioned and the liberated. Есть два вида души. Это обусловленные и освобожденные. The liberated always lives with the Lord, never forgets Him. Освобожденные души всегда обитают с Господом, никогда не забывают Его. And the conditioned has tendency to forget. А у обусловленных душ есть склонность забывать. Try to become Lord Himself in the material world. Они стараются стать сами Господом в материальном мире. Lording over material nature. Господствовать над материальной природой. So jiva or atma is described in Bhagavatam.
Поэтому джива или атма везде описывается в Бхагаватам. Также и аспект времени также описывается в Бхагаватам. Krishna says, I'm the time. Кришна говорит, я время. Time is eternal. Время вечно. Nobody can stop the time. Time and tide. Никто не может остановить время и прилив. Cannot be stopped. Их невозможно остановить. It's the Lord, it's eternal. Потому что это Господь, Он вечен. So we come, take birth by time, we stay for a time, and after some time is over, we are gone. Поэтому в какой-то момент времени рождаемся, какое-то время живем, и когда время наше время истекает, мы уходим. But the living entity is not influenced by the time. Но время не оказывает воздействия на живое существо. We are only influenced as long we identify ourselves with the temporary material body, who is influenced by the time. Оно влияет на нас только в том до того момента, пока мы отождествляем себя с телом, на которое влияет время. But if the living entity wakes up. Но когда живое существо просыпается, comes to consciousness, to Krishna consciousness, обретает сознание Кришны, becomes enlightened, становится просветленным, and realizes its eternal nature, I'm not a product of the material energy. Я осознаю свою духовную природу и осознаю, что она не является продуктом материальной энергии. It becomes very happy. I'm eternal. I don't die. Оно становится очень счастливо. Я вечное. Я не умираю. Only these material elements that come and go. Только материальные элементы возникают и исчезают. I'm the soul, I'm eternal. А я душа, и я вечный. So I'm not influenced by the time. Время на меня не влияет. You're not influenced by a dream, as long we are not identifying with the dream. Сон же на вас не влияет до тех пор, пока вы не отождествляете себя с этим сном. Similarly, we are not influenced by the time. Точно так же. No, you're not identifying yourself with the material energy, who is influenced by the time. Таким образом, мы тоже на нас не будет влиять время, если мы не отождествляем себя с материей, на которую влияет время. I'm aloof, above of everything. Если джива осознает, что она стоит в стороне над материальной природой. So therefore, the time aspect is described in the Bhagavatam, especially in third canto by teaching of Kapila Dev. Аспект времени он описывается в Бхагаватам в третьей песне в учении Господа Капилы. Then gunas are explained. А также в Бхагавад-гите объясняются гуны. Action and the interaction of the three gunas. Действие и взаимодействие трёх гун. These are described all over the Bhagavatam, especially also in Sankhya philosophy of Lord Kapila Dev. Это тоже описывается в Бхагаватам, особенно в разделе учения Капила Дева в философии Санкхи. And then karma is described also in the Bhagavatam. А также карма описывается в Бхагаватам. The Bhagavatam shows us where akarma leads to hellish life. И акарма. Викарма leads to hellish life. И Бхагаватам говорится, что викарма ведет нас к адскому существованию. Karma leads to pious karma leads to heavenly planets, to Сварга. Благочестивая карма ведет нас на высшие планеты, в райские планеты, на райские планеты. And акарма or nice karma. Will lead to liberation. А карма или нишкарма ведет нас к освобождению. So actually, the teaching of all the Vedas is to teach us how to work in nishkarma. И все Веды обучают нас к тому, приводят нас к тому, как жить вот этой жизнью акармы. Karma without reaction. Карма, которая не приводит к последствиям. Actually, God is eternal. На самом деле, living entity is eternal. Господь, Он вечен, живое существо вечное. The gunas are eternal. Гуны вечные. The time is eternal. Время вечное. But the karma is temporary. Но карма временна. Because karma can be changed. Ее можно изменить. The soul's nature cannot be changed because the soul's swarup is to be an eternal servant of Krishna. Природу души невозможно изменить, ее сварупа быть вечным слугой Кришны. So it cannot be changed. Это невозможно изменить. We can only forget it for the time being. Мы можем на какое-то время забыть об этом.
but if we come in contact with some with Vedic literature, with Vaishnava, with Guru. Но если мы соприкасаемся с ведической литературой, с Вайшнавами, с Гуру, and then we can learn about our eternal nature. Тогда мы можем узнать о своей вечной природе. And how to act properly. И как действовать правильным образом. So that we don't have to take birth again. Чтобы больше не рождаться в этом мире. So that we can come out of this material creation. Чтобы мы могли выйти за пределы этого материального творения. But out of the material nature, where to go? Where? Ну хорошо, мы выйдем из под влияния материальной природы, и куда мы выйдем? So we need to have a satya. Поэтому у нас должно быть сатья. Are we following sadhana? Мы должны следовать садхане. We follow rules and regulations. Следовать правилам и предписаниям. Prabhupada called it the rules and regulations of freedom. И Шрила Прабхупада говорил, что регулирующие принципы свободы. We're not eating meat, we don't eat fish and no eggs. Мы не едим мясо, рыбу, яйца. We are not engaging in illicit sex life. Мы не вступаем в недозволенные половые отношения. We are not gambling. Мы не принимаем участие в азартных играх. Or speculating. So. Или в каких-то экономических спекуляциях. We are not taking any kinds of intoxicants. А также мы не принимаем никаких одурманивающих средств. These are the four pillars who keep us in this material world. Это четыре столпа, на которых держится материальный мир. So if we actually follow the four regulative principles, поэтому если мы следуем freedom, четырем регулирующим принципам свободы, means no illicit sex life, no gambling, no intoxication, no meat eating. Отказ от недозволенных половых отношений, от мясоедения, от азартных игр и одурманивающих средств. For the whole life, всю жизнь. And chanting Hare Krishna Mahamantra 16 rounds every day. И будем повторять 16 кругов Hare Krishna Mahamantra каждый день. Then you are actually liberated. Тогда вы на самом деле уже освобождены. You're liberated. Вы освобождены. The gunas and the material nature cannot keep you in the material world because there is no anchor, you know, who keeps you in the material world. Гуны не могут сдержать вас в материальном мире, потому что у вас уже не будет якоря. The anchor that keeps us in the material world are our attachments. И якорь, который держит нас в материальном мире, это наши привязанности. Attachment of man to woman and woman to man. Мужчины к женщине, женщины к мужчине. To family life. К семейной жизни. Nationality. К нации. And to eat all kinds of food, what is actually not food at all. К пище, которая на самом деле пищей-то и не является вообще. It's actually poison. It's garbage. На самом деле это яд и мусор. It's dead food. Мертвая еда. If you eat dead food, you are dead. Если вы едите мертвую еду, то вы сам покойничек. You are what you eat. Вы то, что вы едите. And Tolstoy, you're Tolstoy, Lev Tolstoy, as long there's slaughterhouses, there are battlefields. И вы знаете все Лев Толстой, он говорил, что скотобойни это поля битвы. So as long you're eating meat, and being violent to animals. Если человек ест мясо, он совершает насилие над животными. And you also become ultimately violent amongst yourself. И тогда такие люди, они будут совершать насилие в своей среде. So there will be a war, there will be battle. И тогда возникают войны. In smaller way or in bigger way. Большие войны или малые войны. It's a reaction of our of what we are eating and how we are acting. Это последствия того, что мы едим и как мы действуем. So you are what you eat. Вы то, что вы едите. You're not tiger. You don't have teeth like a tigrica or tiger. Вы же не тигры и не тигрицы. У вас нет таких зубов. So we are not meant to eat meat. Поэтому мы не предназначены для того, чтобы есть мясо. Humans are natural vegetarian. Люди, они по своей природе вегетарианцы. Even elephants very strong. Да, смотрите на слона, какой он мощный. They're vegetarians. Они вегетарианцы. Some say, "Oh, we cannot be strong if we eat only vegetarian food." Люди говорят, что, ну, если вы будете есть только вегетарианскую пищу, вы будете слабаками. Look at the elephant. Ну, посмотрите even на слона. Some gorillas that don't eat meat. И даже некоторые гориллы не едят мясо. Смотрите, какие они мощные. Any animals become very strong.
много животных, они очень крепкие. Even by not eating, you can become very strong. Даже если вы не будете есть, вы все равно можете стать крепким, сильным. There's some sages, some yogis that can live for long hundreds of years without eating practically. И многие мудрецы и многие йоги, они живут сотни лет, практически ничего не потребляя в пищу. Only living from prana. Они живут, питаясь праной. From prana, from life energy, breathing. А они получают это живую энергию из дыхания. Like Dhruva Maharaj. Как Dhruva Maharaj. Heard about Dhruva Maharaj. He became so strong that he could make by his moving by his weight he made earth unstable. Вы слышали о Dhruva Maharaj? Благодаря своей аскезе, дыханию, он своим движением даже сдвинул землю с орбиты. Just because of his discipline, of his deep meditation. Лишь благодаря следованию дисциплине медитации. He became more heavy than the whole earth. Он стал тяжелее всей земли. So a yogi can become very powerful. В йоге они могут обрести такое могущество. So the power is not just the muscle power. И могущество не означает просто груду мышц. You can have a lot of muscle power, but still you are very weak. Вы можете быть качком, но при этом слабаком. Because the real power comes from the spirit. Потому что настоящее могущество приходит от духа. From a self-discipline, pure mind. От самодисциплины и чистого ума. If you have a big body, muscle-building body, but your mind is filthy, dirty, and untrained, you know, you are actually weak. Если вы даже какой-нибудь бодибилдер, но ум у вас грязный, и непонятно, что в нем творится, вы на самом деле слабы. Таким образом, настоящее могущество – это духовное могущество. Но невозможно обрести духовную силу, если человек не следует регулирующим принципам. Если человек следует этим четырем регулирующим принципам, то он обретает духовную силу. Даже в преклонном возрасте человек может быть крепким и не обязательно болеть. Поскольку само по себе тело – это уже болезнь. Но если вы не действуете правильным образом и кормите его неправильно, то оно становится еще более больным. Означает, прана становится слабой. The spirit inside, the subtle body becomes weak. И дух внутри, тонкое тело становится слабым. Therefore, the strength in the subtle body makes also the physical body healthy and young. Поэтому здоровое тонкое тело делает сильное духовное тонкое тело делает грубое тело сильным и здоровым. Subtle body, the gross body is only a reaction of the subtle body. Грубое тело реагирует лишь на состояние тонкого тела. So, and the subtle body is a reaction of the soul's desire. А тонкое тело является продуктом желаний души и его сознания. And because the soul has a desire, although spiritual, eternal by nature, a servant of God. Если душа она хочет стать слугой Господа. Has to accept the subtle body and accordingly a gross body. И если не хочет, то оно принимает тонкое тело с желаниями и также грубое тело. И тогда мы вынуждены действовать вопреки своей духовной природе. Our eternal nature. Вопреки нашей вечной природе. So our eternal nature is to be a servant of the Supreme Personality of Godhead, Sri Krishna. Наша вечная природа быть вечным слугой Верховного Господа Шри Кришны. And as long we are not developing our relationship with Him, we are wasting our time. Пока мы не стремимся развить свои отношения с Верховным Господом, мы просто впустую тратим время. Life after life, you have to take birth again and again, chewing the chew again and again. И жизнь за жизнью, рождение, смерти, пережевывание пережеванного раз за разом. Although we have opportunity to come out of it. Не имея никакой возможности выйти из этой системы. But we have to establish relationship with the Supreme Lord. Но если мы восстановим свои отношения с Верховным Господом, this is called sadhya. Это называется садхья. So our sadhana we're following.
Это садхана, которую мы следуем. Rising in the morning, chanting 16 rounds Hare Krishna mantra. Встаем рано утром, повторяем 16 кругов мантры. Of course, also bathing, taking shower. Разумеется, принимая омовение с утра. Inner and outer cleanliness. Необходима внутренняя и внешняя чистота. And only eating Krishna prasadam. Если мы едим только Кришна прасад. Singing all our Vaishnava songs. Поем вайшнавские песни. In the morning, associating with devotees. Утром общаемся с преданными. This is all favorable for developing sadhana bhakti. И это вот очень благоприятно для развития садхана бхакти. We don't have to accept too many principles. Совсем не обязательно очень много анг принимать. Only the main principles. Можно последовать основным главным принципам. And the main principle is always to remember Krishna, never to forget him. И главный принцип — это все время помнить о Кришне, никогда его не забывать. And all other rules and regulations follow that. И за этим будут следовать все остальные правила предписания. Kinkari, that means subservient of remembering Krishna, not forgetting him. И они все являются слугами этого принципа, все время помнить о Кришне, никогда о нем не забывать. So rules and if the rules and regulations are not helping us to remember Krishna, what's the use? Если правила предписания не помогают нам помнить о Кришне, тогда зачем они нужны? Therefore, we should only accept those principles that help us to remember Krishna. Поэтому необходимо принимать те принципы, которые помогают нам помнить о Кришне. Because eating of meat and fish and like that, illicit sex life, gambling, intoxication is not helping us to remember Krishna. И мясоедение, принятие в пищу мяса, рыбы, яйца, недозволенные половые отношения, применение одурманивающих средств и азартные игры не помогают нам помнить о Кришне. Therefore, it is advised to give it up. Поэтому советуется отказаться от них. Nobody is forced. Но никого не заставляют. Voluntarily give up. Нужно это сделать добровольно. Therefore we go to school. Therefore we go. We learn this bhakti shastra, bhakti scriptures, and bhakti vaibhav. Поэтому мы ходим в школу, изучаем бхакти шастры, священные писания, посвященные бхакти, и также бхакти вайбхав. Actually become self-realized and become a lover and the servant of Krishna. И тогда становимся самоосознавшими и становимся возлюбленными Кришны. Many even forget that. They think, oh, bhakti shastra is now needed, that I can get first initiation. Bhakti vaibhav is needed, that I can get second initiation. Мы думаем, что вот, чтобы получить первую инициацию, нужно бхакти шастры закончить, вторую — это бхакти вайбхава закончить. If I take sannyas, want to take sannyas, I need one more education. Если я хочу получить саньясу, мне нужно дальше продолжить свое образование. So then we only actually studying the scriptures that we can attain that and that initiation. И вот мы изучаем Священное Писание только для того, чтобы получить ту или другую инициацию. And then many after they get initiation, they forget. Но после инициации многие то, что они учили, уже забывают. Then they become negligent. И потом они становятся пренебрежительными, lazy, ленивыми, and lethargic. И впадают в летаргию. And don't follow principles anymore steadily. И уже устойчиво не могут следовать принципам. And forget everything what you have learned. И забывают вообще все, что они там выучили. Therefore, to apply Vedic literatures or this knowledge, one has to apply it all the time, and also share it with others. Поэтому, чтобы не утратить знания, человек он должен применять его в жизни, а также делиться им с другими. So this is very important. Это очень важно. That we apply this knowledge to with the greed or eagerness to attain the supreme goal of life, love to Krishna. И мы должны применять это знание в своей жизни с большим желанием обрести цель жизни, любовь к Богу. Not only studying for the sake of study. А не просто учить ради того, чтобы учить. Or to just to attain one's short term goal. Или для достижения какой-то краткосрочной цели. Shraya Chara means supreme goal. Шрия Ачара означает высшая цель. Means the ultimate goal. Высшая цель, окончательная цель. Shelter at Lord Krishna's lotus feet. Принять прибежище у лотосов Кришны. Joining his eternal pastimes.
присоединиться, войти в его вечные игры. This greed has to be developed in the soul's heart. И вот в сердце души нужно взращивать это жадное стремление к этому. Not only greed for eating, sleeping, mating and defending. А не просто жажду для того, чтобы есть, спать, выкупляться, обороняться. The Lord already took care for that. Господь уже об этом позаботился. He arranged already for that. Он уже все организовал для того, чтобы это Not было исполнено. Only for the humans, for the animals too. И не только для людей, но и для животных тоже. Everyone gets enough food, enough this and of that. У каждого живого существа есть достаточно пищи того и другого. So eating, mating, and defending is already arranged. И сон, еда, защита, совокупление, они уже организованы в этом so мире. So we should not make this the main problem of life. То есть это не должно быть главной проблемой жизни. Main problem or goal of life is how to attain attraction to Krishna. Главным вопросом в жизни должно быть, как развить себе привязанность к Кришне. To connect with him. Установить связь с ним. This is called yoga. Это называется йога. Nowadays, yoga become very popular. Йога сейчас очень популярна. But mostly they think yoga means just exercise. Но большинство думают, что йога это просто упражнение. And dress, yoga dress. И вы одеваете одежду для йоги. And yoga style of eating. А также у вас такой йогический стиль еды. And yoga music and yoga smells. Йога музыка, йога ароматы. And yoga, I would say mudras. И также мудрые йогические. And yoga breathing exercises. И также вы дышите йогически. It just became a fashion. Это просто мода стала. It's only fashion without knowing the goal. Они следуют моде, не зная, в чем ее цель. Asana and pranayama is only the first steps of yoga. Асана и пранаяма это первые шаги в йоге. Supreme, the highest yoga step is dhyana, dharana and samadhi. А высшая ступень йоги это дхарана, дхьяна и самадхи. But where you learn this in the yoga school? И где, в каких йогических школах этому учат? The yoga schools, if the teachers would speak about that, nobody would come anymore. А если они будут об этом говорить, то никто к ним не придет. The teacher would speak about all the four regulative principles what we're following, nobody would go to that school. Если вот эти учителя йоги будут говорить о четырех регулирующих принципах, о которых мы говорим, никто к ним не придет. Prabhupada told, I also can have more followers. I only have to make one, two principles less. Шилопад говорил, у меня могло быть просто тьма последователей, просто нужно было уменьшить количество регулирующих принципов на один или два. Illicit sex life, I leave on the side. Если бы я отбросил регулирующие принципы, касающиеся недозволенных половых отношений. What do you like next? Что еще вы хотите? Smoking. Курить. Drugs. Okay. Наркотики. This can also leave on the side. Хорошо, мы это тоже пойдем. Main thing that you become my follower. Вот теперь можете становиться моими последователями. Mercy is first factor. The mercy is the first factor. Милость это главное. So. Then we will make compromise. И тогда мы идем на компромиссы. But Srila Prabhupada said, I cannot make compromise. Шрила Прабхупада говорит, я не иду на компромиссы. Because the acharya is only an ambassador. Поскольку ачарья всего лишь посол. He's like a postman. He cannot deviate from the message of the originator of the post. Он всего лишь почтальон, который не может там вносить свои правки в письма. So he has to represent as it is. Он должен представлять знание таким, какое он есть. Bhagavad Gita is. That is русский. И вот здесь вот Bhagavad Gita на русском языке. Как она есть? Как она есть? Как она есть? As it is. Как она есть, Бхагавад Гита, как она есть. Not as it should be, or as I like to have it. Не то, что она названа Бхагавад Гита, как я ее вижу. Or how it was. Или как она была. But according to my new realization and new up-to-date research, it is like that. Или вот в соответствии с моими пониманием, или вот последними исследованиями научными. Bhagavad Gita is not empiric. Bhagavad Gita это не эмпирическое знание. It's not that we have to find out how to attain it.
это не то, что мы должны выяснить, как вот что-то обрести. And how to understand it. Или как понять это. It is self-revealing. It comes to you. Это самопроявленное знание, которое нисходит на вас. It is a descending message. Это нисходящее послание. Therefore, you can study as much as you like and study so many verses and pages of the scriptures. Поэтому вы можете изучать сколько хотите, какое-то количество страниц священных писаний. In the end, you will forget everything. И тогда вы и забудете все. Because we are not parrots. Потому что поскольку мы just не learn something, ABC. Поскольку мы не попугаи, это выучить просто АБВ. So we have to learn the Siddhanta, the essence, the life and soul of the scriptures. Нам нужно понять суть, жизнь и душу священного писания. And that is what keeps us alive. Это нас будет держать живыми. Not the ABC and D and ABC, DEFG and so on. А не просто какой-то алфавит заучить. And higher mathematics. Или всю математику. It's not keeping you alive. Это вас не оживит. Therefore, the goal of Veda is to understand Krishna. Vedanta-krit-veda-vid-eva-chaham. Цель всех вест познать меня. Krishna is the goal of the Vedas. Кришна является целью Вед. He's the compiler of the Vedas. Он составитель Вед. Vedanta-krit-veda-vid-eva-chaham. And I'm the Veda myself. И он сам является Ведой. I'm the Veda. Я Веда. I'm the goal of the Veda. Я цель Вед. So the whole Vedic study is meant to attain him. Veda Narayana Sakshat. И цель изучения всех Вед это достичь Кришны. Анте Нараяна Смрити. To remember Нараяна Кришна at the time of death. Ну и то, что нужно помнить Нараяну Кришну в момент смерти. Otherwise, if you don't achieve that, what's the use? А если вы этого не обретаете, то какой смысл ваших изучений? Ten thousands or millions of followers. У вас может быть десятки тысяч, миллионы последователей. But if you have no attraction to Krishna. Но если вы не развили привязанность к Кришне, no love to Krishna, любовь к Кришне, you cannot guide your followers to the lotus feet of Krishna. Вы не можете привести своих последователей к лотосным стопам Кришны. And all these disciples only will become a heavy burden. Тогда все эти миллионы последователей станут тяжелым бременем на вас. And we hang on them on this material creation. И они вас, и они повиснут на вас как материальное творение. Because we're accepting so many unqualified disciples. Поскольку учитель принимает так много неквалифицированных учеников. Who don't have this eagerness to attain the supreme goal of life. У которых нет горячего желания прийти к верховной личности Бога. And the guru gets reaction. И тогда духовный учитель получает последствия. And he becomes himself, then his disciples all become burden for him. И все ученики становятся бременем на его шее. Therefore, it's actually recommended not to accept too many disciples. Поэтому рекомендуется не принимать слишком много учеников. Accept only a few. Только несколько. Some they accept only one or two. Одного-двух. Or five, or handful. Ну, пять, может быть. We accepting hundreds and thousands. А сейчас, в наше время, нам приходится принимать сотни тысяч учеников. Easy coming, easy going. Легко пришло, легко ушло. How many stay in the end? Как многие держатся до конца? Initiation list, you know, we have 1,000 or 2,000 or 10,000, and ultimately, who is still left, you know, it's maybe 2-3. Ну вот и у нас в листе инициированных учеников там сотня, тысяча, 10 тысяч, а по факту всего двое-трое. Yeah, if you boil it down. Если вы это, так сказать, ужмете. Therefore, it's actually not a bad inclination of a sadhu if he says you only accept one. И поэтому не та, если садху думает, что вот я приму всего одного, двух, трех учеников, это не означает, что он такой злой день. Ultimately will stay. Ну вот, по крайней мере, вот эти двое-трое продержатся все. Coming, going. Не то, что пришли, ушли. It's coming, going is very popular nowadays. И в наше время вот такое настроение, пришел, ушел, оно очень распространено. Sometimes I'm Hare Krishna, sometimes not. Вот сейчас я Хари Кришна, потом иногда нет, иногда Хари Кришна. And when I feel a little fried, I become Hare Krishna again.
Ну вот, как когда меня материальная природа прижмет, я снова становлюсь Харе Кришна. Then when I feel a little better again, then I can go again and test out about Maya a little. А когда чуть-чуть подотпустит, то можно снова пойти в Майю. After all, you know, I'm not sure. We should not forget it completely. Но в конце концов я еще не принял окончательного решения. So therefore, this Maya game is always dangerous. Поэтому пребывая в Майе, это всегда очень опасно. I always our job is to drag us, allure us to keep us in the material world. Майя всегда пытается нас каким-то образом оставить в этом материальном мире. Соблазнять нас чем-нибудь. Поэтому гуру и ученик должны друг друга испытывать. Minimum one year testing. Минимум период. Минимум один год вот этого периода испытания. Not only guru testing you, you should also test guru. Не только гуру вас испытывает, но вы должны испытывать гуру. That sometimes we forget. Иногда мы об этом забываем. We testing the disciple is tested, but guru is not tested. Мы считаем, что вот ученика нужно испытывать, а гуру нет. So guru should also be tested. Нет, гуру тоже нужно испытывать. How much is dedicated to service to guru and to Krishna and fixed in devotional service. Насколько он посвятил себя служению своему гуру и Кришне и посвятил себя преданному служению. So therefore, it's a very serious process. Поэтому это очень серьезная тема. It's not just a hobby. Это не просто какое-то хобби. Or some play. Или игра. If I like, I can go to the Hare Krishna party, and if I don't like, I go to another party. Если мне захочется, я пойду на вечеринку Кришны, Харе Кришна. Если нет, то на какую-нибудь другую вечеринку. Main thing, we have some fun. Ну, может быть, я там повеселюсь. But besides of the Hare Krishna party, there is no better party. Но на самом деле, кроме вечеринки Харе Кришна, других веселых вечеринок не бывает. If we speak about party, it means sampradaya. Если мы говорим о вечеринке, о такой, это значит sampradaya. The cyclic succession. Цепь ученических преемственностей. So we actually very happy. Поэтому, если мы счастливы, we have this unique opportunity to take shelter in this process. У нас есть уникальная возможность принять прибежище в этом процессе. Read the ABC Bhagavad Gita as it is. Читать Бхагавад Гиту, элементарное знание. Srila Prabhupada put so much hard work in it. Шрила Прабхупада вложил в это тяжелый свой тяжелый труд. To translate it in a proper language and for the proper understanding for the modern people. Чтобы изложить это доступным языком для людей. And still without compromise. И при этом он не шел ни на какие компромиссы. He didn't put his own opinion in it. И он не стал высказывать свое мнение. Ever it is called as it is. Поэтому она называется как она есть. Not as I think it is. Не то, как я думаю, она есть. No, as it is. Как without она есть. Compromise, without adding, without distracting anything. Никаких компромиссов, ничто не добавлено, ничто не выброшено. Therefore, from very beginning to the end, Bhagavad Gita is very powerful. Поэтому с начала до конца Бхагавад Гита обладает такой силой. And it's not only the verses, also purport what is important. И не только стихи, но и комментарии очень важны. Because verses maybe we don't understand, but the purports make everything clear. Мы можем не понять стих, но комментарий делает его совершенно ясным. Because the purport is given by a self-realized personality, empowered acharya. Поскольку этот комментарий дается самореализованной личностью, уполномоченным ачарьей. He puts all the siddhanta of scripture of Bhagavatam, of Chaitanya Charitamrita, of Vedanta, Brahma Sutra, Upanishads, Vedas, everything is in the Bhagavad Gita. И в Бхагавад Гите есть суть всех Шримад Бхагаватам, Упанишад, Брахма Сутры. Вся вложена в эти комментарии. Therefore, we should at least three times read Bhagavad Gita every in lifetime. И за свою жизнь мы минимум три раза должны полностью прочитать Бхагавад Гиту. Actually, it's recommended to read it again and again. На самом деле рекомендуется читать ее снова, снова и снова. It's never become boring. Это не наскучит. You should never think, oh, now Bhagavad Gita, I know, I read it already two, three times. Но не следует думать, ну, Бхагавад Гиту я знаю, я уже ее два-три раза
фраза прочитал. No, no, it's always it's dynamic because Bhagavad Gita is not different from Krishna, it's Krishna himself. Bhagavad Gita она динамична, поскольку она не отлична от Кришны, это сам Кришна. The words of the Lord are not different from the Lord. Слова Господа не отличны от Господа. Like the holy name is not different from Krishna. Подобно тому, что святое имя не отлично от Кришны. So Bhagavad Gita similarly is not different from Krishna. Bhagavad Gita поэтому не отлично от Кришны. So if you want to know Krishna, read Bhagavad Gita. Поэтому если вы хотите узнать Кришну, читайте Гиту. And also ultimately live it, you know, and devote yourself to the principles of Bhagavad Gita. И нужно следовать и жить в соответствии с принципами Bhagavad Gita. And then the Lord will reveal himself to you. И тогда Господь откроет себя вам. He will give you all the necessary intelligence and power and knowledge how you can attain him. И тогда он даст вам необходимый разум, знания и все остальное, чтобы вы смогли обрести его. And all the great kings and all the great sages in the previous times, olden times, you know, they followed this path. И все великие мудрецы и цари в былые времена они следовали этому знанию. Therefore they became Rajarshis, saintly kings. Поэтому они стали Раджарши, святыми царями. Srila Prabhupada one time he told, if there is election in the government, и поэтому Шрила Прабхупада говорил, что если есть выборы в правительство, somebody wants to get your votes, кто-то хочет получить ваш голос. And you ask him, you know Bhagavad Gita? Вы спрашиваете его, а вы знаете Bhagavad Gita? You follow the four regulative principles? Вы следуете четырем регулирующим принципам? Then we vote for him. Тогда мы за вас будем голосовать. Yes. This is ideal given by Yudhishthira Maharaj. Это вот такой идеальный пример, который показал Юдхиштхира Махарадж. Ideal of all the great Vedic kings. Идеальный царь из всех ведических царей. Because they were followers of Dharma. Он прежде всего является последователем Дхармы. They are not lip servants of Dharma. Lip servants. Он не такой пустобрех. But actually, in action, they act different. Он действует, он говорит одно, а делает другое. They act according to what they say. Он делает то, что говорит. Not say something, but act differently. Не то, что он говорит одно, а делает другое. Therefore, they are real acharya. Он является. Yad acharyati shrestha. Therefore, others become faithful and follow them. И он настоящий ачарья, поэтому остальные верны и следуют ему. Otherwise, we follow blind leaders. А в противном случае мы следуем слепым лидерам. You are blind, you are blind, you are blind. All of you are blind, and the leader says, "Follow me. I'm also blind." Вы слепы, вы слепы, вы слепы. И лидер говорит: "Я тоже слепой, следуйте за мной." So misery likes company. И, как говорится, как это сказать, беда любит компанию. Just follow me. Вот, пойдем все вместе. You know, famous cartoon and then dropping down in the ditch, I'll say, cliff. Есть известный такой мультфильм, когда слепой ведет слепых, и все они валятся в канаву. One blind, like in caravan, one blind man follows another blind, you know, так бум, плюп, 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 плюп. И вот они там друг за другом плюм, один плюм, другой плюм, третий. And that's the end of the story. И вот этим история заканчивается, когда последний плюм. We should follow the leaders who have real sight. Мы должны следовать за лидерами, у которых есть истинное видение. Vision is not necessarily need of eyes. И это видение не обязательно означает физические глаза. Vision means spiritual vision. Видение означает духовное видение. We have many acharyas who were blind, physically blind. На самом деле многие ачарьи были с физической точки зрения слепы. Like Bilva Mangala Thakur. Как Билва Мангала Такур. And some others, I don't know the names now. И некоторые другие, я сейчас не вспомню имена. Билва Мангала Такур is most famous. Билва Мангала Такур самый известный. He was a blind person. Он был слепым. But he wrote very beautiful poetry about Krishna Lila. Но он писал замечательные стихи, прекрасные стихи о Кришне. Prayers to Lord Krishna. Krishna Karnamrita. Кришна Карнамрита. And he got the darshan of Krishna. И он получил даршан Кришны.
Krishna appeared before him, small cowherd boy. Кришна появился перед ним маленький мальчик-пастушок. He brought him some milk. Он принес ему молока. And so the Bilba Mangala, he was asking, who are you? Bilba Mangala спросил, кто ты? I'm a cowherd boy. I was sent by the villagers to bring you your sadhu, bring you some milk. Да, я пастушок, меня из деревни послали принести тебе молока. But Bilba Mangala immediately understood, oh, this is not ordinary cowherd boy. Но Bilba Mangala сразу понял, это не простой пастушок. He's recognized him by smell. Oh, smells like chandana, aguru. Он понял это по запаху, который исходил от Кришны. Beautiful bodily smell. Такой прекрасный запах чанданы, агара. His voice is very special. I feel thrilled, I feel ecstatic. И особый голос, от которого он почувствовал вот эту дрожь, экстаз. Just his presence I feel, you know, this is not ordinary person. He must be my lord of the heart. Он просто благодаря присутствию он понял, что это Господь моего сердца. And he tried to embrace him. И он попытался обнять его. Krishna didn't let him embrace. Кришна позволил себя обнять. Не позволил. Он танцевал вокруг Bilba Mangala. Bilba Mangala Thakur попытался его обнять и коснуться его стоп. Ultimately could not capture him still, but he said, I captured you anyway. Но так и не смог это сделать, но сказал, но я все равно тебя поймаю. I didn't capture you physically, but I captured you in my heart. Я не могу тебя поймать своими руками, но я заключу тебя в свое сердце. And here I keep you locked in, you know, you cannot escape anymore. И я запру тебя в своем сердце, ты не сможешь сбежать оттуда больше. So he's very great devotee. Он был великим преданным. He was not physically seeing, but he could spiritually see. Он не мог видеть своими физическими глазами, но он мог духовным зрением видеть. Поэтому важно именно духовное видение. This vision is comes from hearing. И это видение приходит из слушания. Shrotriya Brahmanishtam comes from hearing transcendental sound vibration. Оно приходит от слушания трансцендентной вибрации. That gives us divine vision. Это дает нам божественное видение. To see with eyes is imperfect. Видеть своими глазами — это несовершенное видение. Our senses are imperfect. Поскольку чувства несовершенны. But what we hear by sound is perfect. Но то, что мы слушаем, слушаем звук — это совершенно. Comes from the Lord himself. Особенно если это звук исходит от самого Господа. The Lord mercifully revealed himself in form of Bhagavad Gita and Vedic liturgies. Господь очень милостив, он дал себя в форме Бхагавад Гиты и ведических писаний. And empowered so many living beings: Brahma, Shiva. И он наделил полномочиями великих существ Брахму, Шиву, Нарада Муни, Кумар, Юдхиштхира Махараджа, Парикшит Махарадж after him, и после него Парикшит Махараджа, следующий потомок династии Куру. Because it's in the interest of Krishna that his highest king dynasty is going on. И он продолжил династию Куру. Pious king dynasty is going on. Да, и вот эта благочестивая династия царей продолжилась в нем. Puru house. Из династии Пуру. Puru dynasty. Династии Пуру. I will protect him. Я защищу его. Although he was mortally attacked in the womb of his mother, хотя, embryo was practically destroyed by Ashwatthama's weapon. Хотя оружие Ашватхамы его практически разрушило его тело, когда он находился еще в чреве матери. But Krishna protected him. Но Кришна защитил этого последнего потомка пандавов династию Пуру. He protected him. He gave him new life. И Кришна защитил его, дал ему новую жизнь. He rejuvenated his burned body, physical body, embryo body. Воскресил его сгоревшее тело, эмбрион. And then he took birth as Parikshit Maharaj. И вот он родился как Парикшит Махарадж. The next king, the successor of Yudhishthira Maharaj. И он стал наследником Юдхиштхира Махараджа. His name became Parikshit. Его имя стало Парикшит. Parikshit means he who is always searching after the Lord, whom he have got the darshan even before he took birth in the womb of the mother. Парикшит — это тот, кто ищет Господа, которого он увидел в чреве своей матери.
So that person he always want to look, find out. И вот такой, вот эту личность он как раз всю жизнь искал. That was the only thing what pleased him. И единственное, о чем он думал, как доставить этой личности удовольствие. И вот с самого раннего своего рождения он искал Кришну. И он действовал точно так же, как Юдхиштхира Махарадж, лишь для того, чтобы доставить удовольствие Кришне. И он единственный мотив, почему он правил этим миром, что этим он может доставить удовольствие Кришне. Arjuna wanted to stop fighting. Арджуна хотел прекратить битву. He wanted to become a yogi. Хотел стать йогом. But Krishna forbid him. No. Но Кришна сказал. Not possible. Don't be a yogi. Be a warrior. Be a kshatriya. Он говорит, нет, не становись йогом, будь кшатрией, воином. Fight for the truth. Сражайся за истину. So be an instrument of me. Стань моим инструментом. Don't run away. Не убегай. That's not glorious. Это вообще бесславие. Just follow my instruction and become glorious. Просто следуй моим наставлениям и прославься. This way Arjuna became immortal. И таким образом Арджуна стал бессмертным. Bhagavad Gita, Krishna is known. It's the dialogue between Krishna, the Supreme Lord, and his dear devotee and friend Arjuna. И Бхагавад Гита — это беседа Кришны, Верховной Личности Бога, и его друга и преданного Арджуны. Они неразлучны. They're not separate. They're in union. They're in yoga. Они в йоге, они связаны. Йога означает единство. So, actually, the living entity and God, they always belong together in union. И Кришна и его преданные, Верховная Личность Бога и его преданные, они всегда находятся в единстве. And if you are following Arjuna's example, если вы будете следовать примеру Арджуны, learn how to hear Bhagavad Gita, read Bhagavad Gita, recite Bhagavad Gita, будете изучать ее, читать и декламировать. Будете слушать лекции по Бхагавад-гите. Тогда мы станем последователями Арджуны. И получим то же благо, которое получил он. Он непосредственно услышал Бхагавад-гиту от Господа. Но не важно, если вы прямо или через дисциплинарную сессию. Here. Но неважно, слушаете вы ее непосредственно от Кришны или через цепь ученической преемственности. Sound vibration is the same. Звук тот же самый. The message is the same. И послание то же самое. Therefore, this is the absolute truth. This is not corrupted. Поэтому это называется абсолютная истина, и она не портится. И она не изменяется и не толкуется ложным образом. Therefore, we are happy that we can present Bhagavad Gita as it is today, and again make another, promotion. Please take it as many as you can. Поэтому мы сегодня рады вам представить Бхагавад-гиту и призываем вас взять с собой как можно больше их. Сейчас идет марафон Шрилы Прабхупады по распространению книг. И вы shed tons of blood just for the sake of translating and distributing of his books. Шрила Прабхупада будет очень доволен, если вы будете распространять эти книги, на которые он потратил столько сил. So the book distribution is the life and soul of the Sankirtan movement. И распространение книг — это жизнь и душа движения Санкиртаны. Please take some books and give it to your friends and family members. Пожалуйста, приобретите несколько книг и поделитесь ими со своими друзьями и домашними. Hare Krishna. Hare Krishna. Voice the Prabhupada, Sankirtan Yagya Ki Jai. Srimad Bhagavad Gita Ki Jai. Gita Jayanti Ki Jai. His Divine Grace Srila Prabhupada Ki Jai. St. Petersburg Yatra Ki Jai. Один вопрос. Один вопрос. We still have 5 minutes time for question. Да, у нас еще есть 5 минут на вопросы. Поднимайте руки. Нет вопросов? А,
Можно подумать, что вы немножко критично говорили о людях, которые работают. И как бы можно ли сделать такой вывод, что для того, чтобы успешно заниматься духовной практикой, лучше не работать? From your lecture, it may be seem that you are critical about hard workers. It seems that you mean that better do not work to practice. No, I only speak out of compassion point of view. How hard work they have, you know, because this, they have to work so hard. They have no time to take time to read even one verse of Bhagavad Gita. Не, я наоборот отношусь со страданием к тем людям, которым приходится тяжело трудиться целый день, и у них не остается сил, чтобы прочитать даже один стих Бхагавад Гиты в день. And this is the unfortunate on this time. К сожалению, это вот примета современного времени. That the people have no time. Что у людей нет времени. To chant Hare Krishna. Повторять Харе Кришну. And to read Bhagavad Gita. И читать Бхагавад Гиту. You know the cartoons Srila Prabhupada narrated? Cartoons? There's one lady who told to the husband, you know, chant. The husband says, I can't. Это есть одна такая карикатура, да, которая нарисована, да, жена говорит мужу там chant, это повторяй, а муж говорит can't, не могу. No time. Нет времени. Famous excuse, no time. Это такая знаменитая отговорка. Нет времени. Even they have time, but one is so much physically and mentally occupied by these materialistic activities that we don't find any time. Даже если у человека есть время, но настолько он занят вот этой ментальной и физической деятельностью, что он считает, что у него нет времени. This is unfortunate, misfortune. Это вот как раз вот неудача. Therefore, the people are unfortunate in the Kali Yuga. Поэтому говорится, что люди в Кали-Югу неудачливы. Because they are so much occupied by their family, their jobs and work, and nature of burden of material body. Поскольку все их время занято работой, семьей и телесными нуждами, удовлетворением телесных нужд. Even they have opportunity to change their life, they don't use it. И даже если у них появляется возможность изменить жизнь, они ею не пользуются. You heard about the story. There are three workers on one side of a river. They're carrying big loads of stones. Слышали эту историю, что три рабочих, они оказались на берегу реки, у них было такое огромные камни на них. Another side was the famous Saint Petersburg Sankirtan party. А на другой стороне реки была знаменитая команда Харинама Санкиртана группа. Led by Sankirtan leader, what's his name, Shiromani. Vidakta Shiromani. И там прекрасный Vidakta Shiromani был киртан. He's linking to them. Come over. Махал им и кричал: давайте к нам. Stone carriers, you know, they thought, what we will do over there, you know, there it's no work. И вот эти вот ребята с камнями на плечах, они говорят: а что нам там делать, там же нет работы. I will try. Но один сказал: ну ладно, я попробую. He threw the stone away. Он бросил камень. And entered the river and crossed over the other side. Прыгнул в реку, переплыл ее на другую сторону. And he also was dancing. И тоже начал танцевать. Prabhus, friends, it works. Come over. И начал кричать своим друзьям: эй, ребята, тут вообще так классно, давайте как сюда. But then the other one, yeah, okay, I will also go, but I will not foolish like be like him.
Я и другой подумал, вот я вот здорово, я тоже туда пойду, но я не буду таким дураком, как этот. I will take the stone with me. Я отпрыгну с камнем. So he jumped in the water with the stone, embracing the stone. И он прыгнул в воду, обнимая камень. And then boom. And he didn't want to let loose the stone, so he drowned. Вот он не захотел отпустить камень и потоп. So then there was the third one left. Один остался на берегу. Yeah, first one he was it's okay, it's was risky, but it's okay. He seems to be happy, but who knows? Первый там так он рискнул, да, это было рискованно, но вроде похоже он счастливый. The second colleague here, heavy worker of mine, he was a complete fool. А второй был полный тупицей. But I will do it in a clever way. I take one souvenir stone with me. И он подумал, я пойду сделаю там помню, я возьму небольшой камешек с собой. And I will not drown, but still I have a stone with me. Ну, я не утону, но с собой у меня будет еще камушек. Of course, he crossed over the ocean, the river. Но ему удалось переплыть реку. But he always, in Kirtan, he was never really became ecstatic, because he always had to look on the stone. Но в Киртане он не мог почувствовать такого экстаза, потому что он смотрел на месте ли камень. Stone is still here. Oh, yeah, he's still here. Hare Krishna, а где мой камешек? А вот он еще здесь. And he was always meditating about his stone. И он все время думал об этом камне. So Sankirtan leader realized all this new Prabhu here, now the Bhakta, he has some problem. И вот лидер этой группы Харинам, он думает, ну этого нового Бхакты явно проблемы. And he had some outside darshan with him, meeting, personal meeting. И он устроил встречу с ним, беседу. And ask him what is problem, Prabhu. И спросил, что тебя гнетет, Prabhu? You have something that is burdening you? Yeah, I have this stone here. Я чувствую, что на тебя что-то давит. Да, вот у меня тут камешек есть. Attached to it, I like it very much. А, я к нему так привязан, он такой симпатичный. Okay, give me the stone. Вау, дай мне его, смотри. He threw it in the river. И он бросил его в реку. And ultimately, the Prabhu became happy. И наконец, Prabhu стал счастливым. Because he had no more attachments. У него уже не осталось привязанности. Clear? Понятно? Нормально. Все? Вопросов нет? Все остальное? А вот, тогда нужно дать микрофон. Спасибо большое за лекцию. Это был нектар. Просто чудесно. Скажите, пожалуйста, как всегда помнить Кришну и никогда не забывать? Thank you for your lecture. How to always remember Krishna and never forget him? Yeah, you can. That means everything what you do for Krishna. You chant, we chant Hare Krishna mantra. We are reading books. We associating with devotees who remember, reminding you about Krishna. Вы знаете, что все, что мы делаем, мы должны делать для Кришны. Например, вы повторяете мантру, вы читаете книги, вы общаетесь с преданными. Eat Krishna prasadam. Едите Кришна прасадам. You act in activities pleasing for Krishna. Вы делаете что-то, что доставит удовольствие Кришне. In other words, everything what you do what is favorable for remembering Krishna, not to forget him. Другими словами, вы стараетесь делать только то, что помогает вам благоприятно для того, чтобы все время помнить о Кришне и не забывать. Like a businessman. Как бизнесмен. Бизнесмен, he wants to, to educate himself more and more to become successful in his business. Как бизнесмен, они все время обучаются, чтобы быть более успешными so в бизнесе. He reads books about it. Они читают об этом книги. He goes to seminars or retreats about it, and he meets other successful businessmen and exchanges with them, learns from them. Они посещают конференции, семинары, ретриты с связанные с бизнесом, чтобы там общаться с успешными людьми и перенять у них какие-то их знания. And even in his eating, now he thinks about how to make business. И когда они даже едят, они думают о том, как сделать больше денег. So and he doesn't want to waste any time. И они не хотят секунду тратить. Only using every moment in his daily life, you know, to engage in
to make progress in business. Они каждый момент своего дня стараются продвигаться в своем бизнесе. So this you can apply in everywhere, in family life, in to be a mother, a father. Это общий принцип, его можно применить во всех аспектах жизни, там родители, студенты, профессионалы, любой профессии. Everywhere you have to learn how to remember that what you want to learn and not to forget it. Другими словами, в любой ситуации вы можете использовать для того, чтобы улучшить то, что вы хотите улучшить. Therefore, there's books, there are persons, there для этого есть книги, about it. Какие-то курсы и какие-то люди, которые могут вам это помочь. Есть определенное поле деятельности в этой сфере. Like that. Таким образом. And of course, also a desire behind everything is needed. И разумеется, самое главное, это за этим должно быть стоять ваше желание. Willpower. Как сказать, ваше желание. Сила желания. Good. Hare Krishna. I think we have to stop, huh? Мне кажется, на этом мы остановимся. Hare Krishna. Преданные, давайте еще раз поблагодарим Рахим Сут Прабу за глубокое духовное послание. Также Паратату Прабу давайте поблагодарим. Прекрасный перевод.